Здесь вот такие дупла, и это, мне кажется, прикольный способ, чтобы поиграть с собакой в лесу в поиск. Ищи. Если б как радиосигналы она все мысли распознала, она все мысли распознала. Если б как радиосигналы она все мысли распознала, она все мысли распознала. Если б как радиосигналы она все мысли распознала, она все мысли распознала. Если б как радиосигналы она все мысли распознала, она все мысли распознала. Где ты пришла? А? Огурчик хочешь свой, да? Да.